Добрый день! В эфире телеканала Юрган программа «Рабочий полдень». В студии Екатерина Борш, и начнем по традиции с новостей. Напомню, что 2017 год – год добрых дел в нашей республике. Времени и поводов для добрых дел долго искать не нужно. Если вы теряетесь и не знаете, кому бы помочь, предлагаю присоединиться к акциям, которые уже проходят. Например, в Прилузском районе организуют помощь матерям-одиночкам и людям с ограниченными возможностями. В администрации района можно узнать подробности. А вот в Усинске вчера вручили ноутбук детям одной из многодетных малоимущих семей в рамках благотворительной акции «Спешите делать добро». Если и вы хотите сделать доброе дело, обращайтесь в отделение социальной помощи семье и детям Центра соцзащиты населения города Усинска. Для жителей города это бывший центр «Гармония», лучше их знают. Или звоните по телефону 43 6 69. А в Сыктывкаре, к примеру, собирают детские книги. Что-то особенно полезное и интересное можно оставить в ближайшей от дома библиотеке с пометкой для передачи в детскую республиканскую больницу и детский дом. В каждом селе и городе республики есть кому помочь. Давайте делать добро. И к теме эфира. У каждого из нас есть дома личный архив, где хранятся фотографии, видео, важные вырезки из газет, документы, серьезные и не очень. И у нашей родной республики есть такое средоточие памяти – Национальный архив Республики Коми, которому только-только исполнилось 95 лет. И гость нашей студии сегодня – руководитель этого учреждения Валерий Коробов. Валерий Иванович, здравствуйте. Здравствуйте. Напомню нашим телезрителям, что работаем мы в прямом эфире. 46 90 60 – это те 6 цифр, которые вы уже наверняка знаете. Набирайте их, задавайте вопрос нашему гостю. Мы с удовольствием на ваши вопросы ответим. Все-таки, Валерий Иванович, 95 лет. Ну вот понятно, в рамках человека это много. А вот для архива национального это много, мало? Вот как? Насколько значительная дата? Да, действительно, вопрос философский. Это и много, и мало. Вообще, с исторической точки зрения, 95 лет – это достаточно короткий отрезок времени. Но для нашей республики, как, впрочем, и для страны, 95 лет – это огромный скачок, временной скачок, качественный скачок. И, в общем-то, эти 95 лет, они позволяют представить себе вот то, что было, что произошло с созданием архивной отрасли республики, к чему мы подошли, и, в общем-то, куда нам стоит стремиться дальше. Я хочу сказать, что, в общем-то, очень сложный исторический период вот эти 95 лет в себя включили. Это действительно так, ведь посмотрите, создание, по крайней мере, вот архивной отрасли республики, оно произошло на руинах старого общественно-политического строя. Прошел период становления различных периодов социалистического общества. И вот мы уже в новой общественно-экономической формации. Конечно, для развития человеческого общества вот в таком временном отрезке прошло достаточно много времени. Теперь о, собственно, нашей службе. Ведь если мы представим, что происходило на наших необъятных просторах еще 95 лет тому назад, ну, нетрудно представить. В общем-то, очень многое было разрушено. Вот в эйфории борьбы с тем, как говорили тогда, проклятым наследием царизма, строились отношения, и к архивному делу уничтожалось все, что связано, так сказать, со старым строем. И было, наверное, главным вот понять, что делать этого ни в коем случае нельзя, это во-первых. Во-вторых, надо спасать то, что еще можно спасти, централизовать и дать вот этому спасенному толчок для развития уже в новой общественно-экономической формации. Вот как-то вот так это все происходило. И это был достаточно решительный, мудрый и правильный административный шаг. Решение было исполкома о создании в октябре 2022 года областного архивного управления. Вот, собственно, вот с этого момента и началась жизнь, так сказать, вот этого нашего учреждения. Началась она достаточно скромно, но в итоге, несмотря на все перипетии нашей, ну, будем говорить, иногда непростой истории, все-таки сегодня мы имеем слаженное, функциональное, вот здесь вот телевизионный ряд, может быть, телезрителям будет интересно посмотреть.
эти кадры как-то вот проникнуться деятельностью сотрудников Национального архива Республики Коми. Сегодня это самодостаточное государственное учреждение, которое по праву можно считать хранителем народной и государственной памяти. Вот много это или мало может оценить только специалист, но вот буквально несколько цифр. Сегодня в фондах Национального архива Республики Коми хранится 1 115 000, даже немножко больше, единиц хранения. Представьте себе, вот вот эта вот цифра, она, так сказать... И за каждой единицей за каждой единицей история, да? Это дело, за каждой единицей хранения это история, за каждой единицей хранения это и судьбы, это история предприятия, организации, это какая-то частичка нашей истории. Пусть она мозаичная, но складываясь в целом, она дает достаточно внушительную картину. Вот этого я хотел сегодня подчеркнуть, что сегодня мы являемся ведущим архивным учреждением не только отрасли, республики. Мы этим гордимся, мы понимаем свою значимость. И, в общем-то, это очень важно, и люди это понимают. Мы рады, что у нас очень много друзей, у нас очень много, так сказать, вот, помощников. А друзей, вот что вы под этим подразумеваете? То есть вот как взаимодействие, как это с простым населением много взаимодействуете, с какими-то другими ведомствами? Я бы сказал так, Друзья? Екатерина, так. Вы знаете, вот сегодня в нашей повседневной деятельности, вот как-то у меня это уже звучало в одном из выступлений, мы связаны десятками или, я бы сказал, наверное, даже сотнями зримых и незримых нитей с различными, так сказать, сторонами нашей жизни. Это общественные организации, это учебные заведения, это промышленные предприятия, это научное сообщество, это студенчество, это краеведческое сообщество, это наши коллеги-архивисты. Это все те, кому не безразлична наша история, наше прошлое. Это, в общем-то, нити, которые связывают нас некими, так сказать, социальными узами, вот в том числе с нашим населением, поскольку сегодня архив предназначен еще и для того, чтобы решать вопросы, связанные с запросами населения. Они вот возникают, ну, я должен сказать, самого различного плана. И дело архивиста не падать в обморок, услышав, может быть, какой-то необычный или неудобный вопрос, а, так сказать, вот... сделать все, а это можно сделать только при одном условии, если знаешь свои фонды, если ориентируешься в них достаточно свободно, найти вот нужный человеку ответ. И вы знаете, вот в этом плане и крайне сложно, и интересно, и самое главное, что вот накал этой работы, он не снижается со временем. Особенно сейчас, когда вот решением нашего правительства с 1 января этого года в состав нашего архива на правах отдела вошел республиканский архив по личному составу. То есть практически у людей ведь очень много проблем возникает. У людей возникает очень много проблем с подтверждением трудового стажа. У людей возникают проблемы с подтверждением фактов из их биографии, ну, узнать о чем или подтвердить этот факт никто, кроме архива, не может. Например, награда, поощрение, какие-то факты, связанные с перемещением людей. Вот тогда человек обращается к нам, и мы оказываемся для него вот тем последним рубежом обороны, который может ему помочь в борьбе, так сказать, с нашими, ну, может быть, неудачное выражение в борьбе, а в работе с нашими, так сказать, вот органами, которые могут подтвердить или дать ему какие-то вот льготы запрашиваемые. Ну что ж, вот здесь мы как раз и оказываемся к месту. Еще один запрос. Да, вот у нас прямо сейчас есть звонок от телезрителя. Будем надеяться, что сможем ответить на вопрос. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, слушаем вас. Скажите, пожалуйста, а как пополняется архив вот в наше время? Спасибо большое. Вот вы говорили о дружбе с разными ведомствами и студенческой. Вот они являются ли в том числе и пополнителями? Конечно, пополнение архива идет. Это постоянно действующая живая ткань. Вот. У нас архивы пополняются за счет поступлений
от наших уважаемых ветеранов, выдающихся деятелей нашей республики. Какие-то личные архивы, да? Да, личные архивы. Это очень интересно. Вот в этом году мы сделали достаточно достойное пополнение, и не только из-за пределов республики. Вот Фотиев, например, архив Фотиева, очень интересный архив, который к нам пришел из Москвы, уроженец нашей республики Юрий Александрович Фотиев, генерал, преподаватель, профессор Академии Генерального штаба. То есть даже из-за пределов республики? Из-за пределов республики уроженец отдаленного села в Нижегородском районе в свое время почти пешком ушел, так сказать, служить в советскую армию и дорос до таких вершин. Вот он передал свой архив. Он лично передает архив? Да, это его решение было? Это его решение. Мы были давно на связи. И вот его рукописи, его воспоминания, они стали, вот действительно, сейчас эти материалы обрабатываются, это действительно украшение теперь нашего архива. И вы знаете, вот этот архив, он еще ждет своего исследователя, как и десятки других вот таких вот поступлений, которые приходят в наш адрес. Я хочу сказать, что вот ряд деятелей культуры, выдающихся в нашей республике, вот они дали согласие, мы материалы их уже принимаем. Вот. Я с огромным уважением отношусь к Надежде Мирошниченко. Наша поэтесса в представлении не нуждается. Мы стали счастливыми обладателями ее архива, мы его получили тоже. Вот мы сейчас готовимся получить архив ушедшего, к сожалению, из жизни, выдающегося скульптора республики Пылаева. Антонина Петровна, его вдова, она любезно сохранила, согласилась передать эти документы. То есть постоянно идет. Кроме того, мы получаем архивы от наших потенциальных архивосдатчиков. У нас практически 208 предприятий, которые регулярно нам сдают свои архивы. Они находятся у нас на ответственном государственном хранении. То есть вот этот вот оборот документальный идет постоянно. И самое главное, хочу это подчеркнуть, это находится под постоянным, так сказать, не просто патронажем, а под постоянным контролем, чтобы это хранилось. Если не просто там бросили куда-то на полочку, Боже оно там упаси, лежит, все, там все это хранится записано по определенным архивным правилам, все это, так сказать, контролируется, все это изучается. И все это находится, и будем надеяться, будет находиться в таком достаточно доступном и разумном научном обороте. Я еще хочу вот подчеркнуть вот такую вот мысль, что, слава Богу, что к деятельности архивной отрасли не только республики, но и России сегодня уделяется достаточно пристальное, серьезное внимание. Причем со стороны руководства страны в первую очередь. И я здесь хочу сказать о том, что вот таким побудительным толчком, очень мощным толчком, стал указ президента Российской Федерации от 4 марта 2016 года о выведении архивной службы России из ведомственного подчинения Министерства культуры России. Ну вот может появиться вопрос, с чем это связано. Да, не просто в какую-то свою отдельную нишу, а это не что иное, как прямое подчинение президенту России. То есть этим подчеркивается и значимость сохранения нашей исторической памяти, подчеркиваю, вот в этом соль вопроса, и в том, что это нужно использовать не в узко каких-то ведомственных целях, а на благо нашей всей страны. Ведь что сегодня происходит? Сегодня происходит очень интересная вещь. Вы обратили внимание на то, что вот в нашем сленге появилось вот такое слово «фейк». Фейковая история, фейковые события, фейковые известия. Так вот у нас начинает сейчас и появляться вот такая вот фейковая история, когда вот исследователи или псевдоисследователи начинают играть историческим фактом. Вот. Прежде чем мы, потому что это такая широкая тема, у нас есть звонок, телезритель ждет возможности задать вопрос. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, слушаем вас. Вот у меня такой вопросик к гостю. Я детдомовская. В 2014 году обращалась, очень хотела найти отца. Немножко про него знаю. Хотела найти отца. Обращалась, жди меня, писали письмо, но ответа не последовало. И вот, а через архив, он в Республике Коми проживал, а через архив никак нельзя установить, да, вот попытаться. Спасибо большое вам за вопрос. Вот можно ли спасибо, я услышал. Вы из Сыктывкара звоните? У нас
прервался звонок. Из Сыктывкара мне подсказывают. Из Сыктывкара. У меня убедительная просьба, если вы меня видите и слышите, обратиться буквально, если у вас будет возможность, и вам удобно будет, завтра, в любое удобное для вас время, на Первомайскую 90. Первомайская 90. Это самое известное здание Национального архива. Да. Я посмотрю сам суть вашего запроса, я, к сожалению, сейчас не готов ответить, но вот к чести наших сотрудников и вообще тем сложившимся, так сказать, правилам работы, мы отвечаем всегда на все запросы в установленные регламентом сроки. Это крайний срок месяц, но многие ответы идут гораздо раньше. В вашей ситуации просто надо посмотреть. Ответ не мог не уйти от нас. Вот вопрос в том, куда он ушел. Мы посмотрим, давайте вернемся к вашему вопросу еще раз, если он для вас остается актуальным. Значит, жду вас завтра в любое удобное для вас время, ну, будем говорить так, с 8 до 18 часов. Я возвращаюсь к тому, что мы обсуждали. Вот, на самом деле, в нашей истории нашей страны переписывалась много раз. То вот так мы ее поворачиваем, то вот так, хотя, казалось бы, событие одно. Вот, а на самом деле все достаточно и просто, и непросто. Вы посмотрите, что у нас происходит. Вот я вот уже начал говорить об этом, что можно передернуть исторический факт. Передернув исторический факт, можно поставить под сомнение события, произошедшие. Если поставишь под сомнение произошедшее событие, значит, весь процесс исторический вот в этот временной период, он тоже подвергается сомнению. А если исторический процесс подвергается сомнению, таким образом все, что последовало потом, оно, естественно, как-то вот может и утратить свою юридическую силу. Ну вот посмотрите, какие попытки сейчас происходят, например, с историей Второй мировой войны. Понимаете, вот договорились до того, что нацистская Германия и Советский Союз не что иное, как близнецы-братья, так сказать, которые боролись за, так сказать, на полях Европы за то, чтобы так сказать, ее поработить. Совсем забывая о том, какие ценности отстаивал Советский Союз и какие жертвы он при этом принес. Вот посмотрите, вот именно вот в этой связи рождаются вот такие попытки, как внести переоценку прошедших исторических событий. Прибалтика, например, выдвигает какие-то, кстати, в евро огромные счета на возмещение ущерба, нанесенного Советским Союзом. Вот кто-то вот так вот внимательно вдумывался в бред вот этой постановки, постановки этого вопроса. Или, например, вот та вакханалия, которая сегодня творится в Польше. 600 тысяч, оказывается, оставленных на полях Польши советских жизней, советских солдат. Этого недостаточно. Там действовали, оказывается, советские оккупанты. И вот, кстати, обратите внимание, я не хочу сильно углубляться, так сказать, вот в политический аспект этого момента, но как только архивная служба Российской Федерации летом этого года спокойно, без истерики, без комментариев представила в открытый доступ документы соответствующих фронтов, которые вели бои на территории Польши, о том, как происходило освобождение, какие потери неслись, какова аналитика продвижения советских войск, какие, так сказать, результаты и что происходило на самом деле. Ведь этот шум-то сразу поутих, потому что исторический документ, он беспристрастен, он без комментариев, он просто читается и делается вывод. Ну вот, к сожалению, ситуация пока такова, какова она есть. Такие расхождения вы очень близко к сердцу воспринимаете? Да, как любой нормальный историк, российский историк-государственник, я воспринимаю это достаточно, может быть, не близко к сердцу, но достаточно критично. Вы понимаете, вот надо понять одну простую вещь. История очень капризная дама, с ней нельзя очень вольно обращаться. И вот за вольное обращение она обязательно отомстит. Со временем, но отомстит. Вот сейчас очень много говорится о том, что происходило у нас в 30-е годы, в 40-е, 50-е. И все это, вот мы за все это должны каяться. Мы должны каяться, бесконечно каяться. А как-то вот объективности, скажем, в отношении исторической правды того же Запада, вот как-то не видно. Вы знаете, как-то вот сами западные историки сделали вывод, потрясший их в свое время, что в одну Варфоломеевскую ночь Екатерина Медичи угробила столько своих сограждан, что Иван Грозный за 30 лет не мог перекрыть этой цифры.
И все-таки она там великий человек, ее деяния оцениваются, так сказать, с позицией вот такого вот величия. Иван Грозный – это узурпатор, это кровавый, так сказать, монстр. За него мы должны стыдиться и посыпать себя бесконечно пеплом до конца своих дней. Где справедливость? Поэтому я сторонник того, что должно быть четкое соотношение исторического факта и его беспристрастной политической оценки. Беспристрастный. Факт – оценка. Факт – оценка. Не передергивание и не пересматривание истории в сослагательном наклонении. Вот в этом, наверное, суть. Вот в этом, наверное, суть. И архив здесь, любой архив, а мы государственный архив, занимает место, ну, на таких вот, я сказал бы, передовых ключевых позициях. Многое зависит от архива. А можете в нескольких словах описать, кто такой архивист? Вот это все-таки скучно копаться в бумажках или вот увлекательно? Вот, может быть, какие-то черты характера есть у людей, которые... Это, вы знаете, смотря с каких позиций подходить к рассмотрению вот этой дефиниции, этого определения. Вы знаете, вот сам по себе архивист, если он действительно архивист, это бесконечно увлеченный своим делом человек, знающий свое дело до тонкостей, любящий документы, человек, беспристрастно оценивающий исторический факт и беспристрастно его преподносящий. Вы знаете, вот даже есть такое святое правило. Вот я начинал работать в архиве, я вот как-то так про себя удивлялся, вслух не спрашивал, чтобы не демонстрировать своей профессиональной серости. Но меня всегда поражало. Вы знаете, даже если в историческом документе, той же самой справке, копию которой просит у нас заявитель, есть ошибка, есть какая-то нестыковка, ошибка, сделанная 30, 40, 50, 60 лет тому назад, или какое-то неудачное слово сокращение, или не там поставленная запятая, так вот архивист не имеет права туда в том, ни в коем как случае. Там написано, да, так. Он дает вот так, как там представлено, но может позволить себе фразу, которая, так сказать, достойна того, чтобы ее отлить в бронзе. Так в документе. Все, точка. Вот так в документе. Вот так было. Если тогда была сделана ошибка, она тогда была сделана ошибка. Поэтому это во-первых. Во-вторых, архивист, вот с моей позиции, с моей точки зрения, это всегда исследователь, это всегда поисковик. А это неинтересным быть не может по определению. Вот если человеку это неинтересно, он этим просто не будет заниматься. А вот настоящий архивист будет заниматься. У нас ведь такие первые здесь встречаются. Вот, к сожалению, немногие знают, но в плане научно-прикладной деятельности, исследовательской деятельности у нас есть очень интересные проекты. Вот помимо того, что мы участвуем в республиканских, российских проектах, у нас есть еще проекты, которые, так сказать, рождаются у нас по нашей инициативе. Например, это сбор материалов, и все это вылилось в хорошую такую виртуальную выставку, очень фактами хорошо подкрепленную по истории освобождения Болгарии, по русско-японской войне 1904-1905 годов, по Первой мировой войне, по Второй мировой войне, по моментам, связанным с участием наших земляков в этих событиях. Мы, кстати, вот рассматриваем все эти проекты только через призму, в том числе участия наших земляков. И это вот на самом деле интересно, это здорово. Как в Национальном архиве нет наверняка ни одной ненужной или просто так лежащей бумаги, вещи, так и у нас в студии, конечно, просто так ничего не лежит. Вот на столе есть книга, давайте мы хоть несколько слов успеем рассказать, потому что вот я уже прям буду вас торопить. Вы знаете, очень да, действительно, вы вовремя обратили на это внимание, пользуясь тем дефицитом времени. Я хочу сказать вот что. Вы знаете, мы сейчас вот встали на стезю, в том числе и готовясь к нашему юбилею 95-летнему, возобновлении издательской деятельности. У нас достаточно много материалов, которые, так сказать, требуют своего вот такого... Учитывая, что все исследователи, да? Да. Вот такого вот воплощения. Я хочу сказать, что вот результатом работы и подготовки к 95-летию это, конечно, стало издание вот такого вот сборника «Культурная жизнь Коми-края» 1800-1917 год.
Что это такое? И в чем, так сказать, изюминка, новизна, необычность этого издания, вот буквально в штрихах, в нескольких, так сказать, вот. Да, прям совсем вот в штрихах. Да, совсем в штрихах. Ну, во-первых, это первое издание с 95-го года. Вот видите, сколько времени мы уже потеряли. С 95-го года, это во-первых. Во-вторых, это первая публикация вот, подборки документов нашей дореволюционной истории, КОМИ, дореволюционной истории. Мы публиковали много, и были издания разного плана, но все они касались, при всем уважении, они касались, так сказать, периода советской истории. Здесь все связанное с культурой, с развитием образования, науки, библиотечного дела, архивного дела. Ну, вот в дореволюционный период очень интересно, очень познавательно. И я хочу вот робко надеяться, что это только первый шаг. Мы будем продолжать работу в этом направлении. Буквально 30 секунд я вам даю на то, чтобы все-таки поздравить коллег. 95 лет. Серьезная дата, еще и предстоит столетие архивной деятельности. Да, и вот это не что иное, как очередной шаг к нашему столетию общему российскому, к чему мы тоже будем готовиться. И большим подарком к этому столетию будет огромное совещание, которое весной будет проходить на территории республики. Республика будет принимать архивистов северо-запада у себя на территории. Это очень значимо. Я смею надеяться, что в этом событии мы, как государственное учреждение, будем занимать и обязаны занимать ключевую позицию. Если кто-то этого не слышал, пусть услышит. Вот. И в заключение действительно всех хочу поздравить работающих архивистов с праздником, ветеранов вдвойне с этим праздником, потому что мы отдаем дань их опыту, их стараниям, мы пользуемся по отчасти плодами их труда, долгих лет им жизни, успехов. А всем нам вместе это, конечно, профессионального поиска, терпения, удачи, и чтобы у нас все сложилось так, как мы хотим. Потому что мы не что иное, как капля или небольшая составная часть в огромном здании, которое называется «Историческая наука Российской Федерации». И мне бы хотелось, чтобы мы, так сказать, в этом фундаменте занимали достойное место. Ну, пока нареканий нет. Будем стараться и дальше. Спасибо большое, Валерий Иванович, что пришли в студию. Мы тоже поздравляем вас с событием. Всего доброго. До свидания. Всего доброго. Дорогие телезрители, если вы что-то пропустили или хотите пересмотреть фрагмент программы, воспользуйтесь функцией управления просмотром телевидения Ростелекома. А на сайте нашей телекомпании jurgen.rf хранятся записи всех эфиров рабочего полдня. Их также можно посмотреть в любой момент. Сейчас пришло время рекламы. Продолжение программы через пару минут. Не переключайтесь. Вы смотрите программу «Рабочий полдень» и традиционно после рекламы небольшой блок новостей. Коми получит дополнительные средства на строительство школ. Об этом сегодня на заседании Госсовета заявила глава профильного ведомства Наталья Михальченкова. Средства пойдут на возведение учебных заведений в Усть-Куломе, поселке Дутово и селе Часово. Шахта Воркутинская, где сегодня ночью произошло задымление, заработала в штатном режиме. В 4:18 в оперативную дежурную смену поступило сообщение о срабатывании датчиков по превышению допустимой концентрации угарного газа в блоке Воркутинской. Там находилось 106 шахтеров. Новая животноводческая ферма на 100 голов крупного скота открылась в селе Чернутьево. Стоимость социально значимого для Удырского района проекта составила почти 20 миллионов рублей. Рабочий полдень вновь в эфире. Сегодня в Центре культурных инициатив «Югор» откроется выставка детских работ «Чуть-чуть». Воспитанники Сыктывкарской специальной коррекционной школы-интерната номер 4 представляют авторские работы, которые позволят познакомиться с их особенным взглядом на окружающий мир. И гость нашей студии сейчас автор проекта Валерия Сташова. Валерия, здравствуйте. Добрый день. Расскажите нам, пожалуйста, вот в чем заключается проект? Что это за проект? Ну, он пришел... Это одноименный проект, который уже третий по счету и проходит с тех пор, сколько я работаю в этой школе-интернате. Однажды, когда я прогуливалась, я увидела на асфальте рисунки детей, и они по пластике линиями, по пластике линии, они очень были похожи на петроглифы. Да, наскальные надписи. И мне стало интересно просмотреть развитие
ребенка как развитие человечества через пластику рисунка. И вот это, вот как раз-таки эта идея, как исследование вылилась вот в этот проект. Выяснились очень интересные вещи, то, что, например, чем проще линия у ребенка, не замысловать, тем она должна быть точнее. Ага. То есть только так она может более точно передать характер, настроение. Но все-таки дети, они как-то осознают, что вот это четкая линия или нечеткая линия, или они вот все-таки по наитию своему детскому какому-то вот просто рисуют, как они видят? От линии я их максимально отвлекаю на занятиях потусторонними вопросами. Да. Совершенно левыми. То есть, чтобы это как параллельное творчество шло. Потому что они начнут задумываться, умею я рисовать или нет, а это мне не надо. Угу. Вот поэтому я их отвлекаю, например, общешкольными вопросами, например, дикие или домашние животные, какие там у мамы волосы, там какие, когда мы рисовали портрет, там какие глаза, какое у мамы платье. Тогда они не задумываются о линии, а сосредотачиваются на маме, на лице, вспоминают более тонкости, и работа получается более характерная. Если они будут думать о линии, они уйдут от сюжета. А как вы задаете этот сюжет? Вот как проходит занятие? Вы приходите и говорите: здравствуйте, дети, сегодня мы будем делать что? Портрет, например. Так. Портрет мы рисовали. То есть я им выдавала тему портрета точно так же, как выдается в средних специальных высших учебных заведениях, но задача в том, чтобы подать эту тему простейшей элементарной формулой, чтобы дети это поняли, сделали и остались довольны тем, что они сделают. Только это особенные детки, да, поэтому им нужен особенный Они подход. воспринимают, у них память сохраняется, и воспринимают они впечатлениями. Поэтому они всегда должны заканчивать занятия с хорошим настроением. Только тогда они запомнят, что происходило. То есть это занятие нужно для того, чтобы научить, или все это какой-то психотерапевтический момент? Вот ведь многие знают о том, что с помощью рисования можно многие свои переживательные моменты выплескивать на бумагу. На самом деле мы на занятиях занимаемся тем, что учимся реализовать свои мысли, свои идеи через изобразительные графические образы. Дать им художественное образование в рамках программы нет возможности. Это нужно узкоспециально заниматься. А у нас дети со всей республики, и дети определенной направленности. То есть, когда мы спрашивали детей, что им нравится, кто-то говорил: я хочу быть водителем, кто-то говорил, что мне нравится с папой чистить снег, а кто-то говорил: мне нравится с папой чинить машины. То есть у них нет целенаправленной художественной направленности. Это разные дети. Итак, какие работы вы отбирали? Или это все работы, которые рисовали дети, или это какие-то специальные? Всех работ было бы больше 1000, наверное. Ого, а в итоге сколько на выставке? На выставке около 40 работ. Мы отбирали наиболее характерные, чтобы выразить идею проекта через детские работы, и наиболее характерные работы мы отбирали. А почему такое название? Чуть. Всем известное слово «чуть», да? Чуть. Чуть – это слово из коми-мифологии. Чуть – это другие люди, допотопные, древние, пришедшие. Чуть – чудные, другие. Наших детей иногда называют другие дети, особенные дети. Это такое корректное название «чуть». Чуть. А чуть-чуть – это маленький. Ага. Вот. Чуть, но дети маленькие. И это название придумал художник Юрий Лисовский, и с тех пор авторские проекты с детскими работами выходят под этим названием. Там чуть-чуть 1, чуть-чуть 2, чуть-чуть 3. А кому может быть интересна эта выставка? Ну, если с точки зрения посетителей именно рассуждать. Посетителей могут быть самый широчайший диапазон. Начиная то, что со студентов и преподавателей художественных учреждений, средних, специальных и высших художественных учреждений. Именно вот за тем вопросом, как, например, чему можно научиться от этих портретов. Там минимальными движениями сделан характер, сюжет, персонаж. Пока мы изучаем конструкцию, голову на уроках, у нас вот эта линия теряется. Вот. А чтобы посмотреть, вглядеться в каждый портрет, полезно студентам. Это полезно родителям, чтобы посмотреть, как можно подать то, что делает их ребенок, не обязательно
изобразительное искусство, а в принципе каждый ребенок, если к работе ребенка отнестись по-взрослому, это дело может стать будущей профессией и в будущем интересом вашего ребенка. Дети запоминают впечатлением. Если ребенок может забыть, какой у него был первый планшет или первый телефон, как только у него появится более хороший планшет, 100%, да. Он забудет, но работу он вспомнит. Свою работу, потому что она осталась, он ее делал сам, у него было впечатление к этой работе. Если работу подать этому ребенку, он ее вспомнит через много-много лет. Получается, приходите все. Сегодня состоится открытие в 5 часов. Югор, приходите, смотрите. Я так понимаю, что сопоставлены работы с... Нет, там нам представлены только детские работы. Сама идея у нас совместная, меня и художника Ирины Романовой. Вот, мы совместно сделали идею, разрулили ее, и благодаря этому получился вот такой интересный проект. То есть это отношение к детским работам по-взрослому. Такое предложение. Спасибо большое, Валерия, что пришли в студию. Успешной выставки. Всего доброго. Спасибо. С вами, дорогие телезрители, увидимся завтра ровно в рабочий полдень. До встречи.